Владимир Сапрыкин. «Жизнь без пут и оков». Читает автор. Жить можно лишь во сне, без пут и без оков, когда вокруг тебя кружится рой врагов, завистливых врагов, с повадками пираний, безропотных льстецов и похотливых дряней. И ты готов пробить судьбы гнилой забор, взять нечистью в охапку и бросить на костер. От пут освободившись, на крыльях красоты, мы разрешим проблемы и воплотим мечты.